Ребят, всем привет! Как вы уже ранее слышали, я успешно оформил наследство, оформил машину и забрал ее к себе в место, где я проживаю, в столицу, город Москва. Машина в порядке, она доехала. Я не знал, что с этим двигателем, как она вообще может себя повести. Не успел я с отцом поговорить об этом, да и не одобрил бы, наверное, переезд. Часто говорил, что она старенькая и может не выдержать нагрузки. Ребят, я проехал почти 2000 километров, ни разу не заглох, с ней все в порядке, работает. Но, так или иначе, у меня есть интерес. Интерес в капитальном ремонте головки блока цилиндров. Я хочу наладить систему питания, систему газораспределения. А так как я не знаю, что с моим двигателем, в каком он состоянии, я лучше обнулюсь и буду уверен в том, что двигатель в порядке. Поэтому давайте посмотрим. Я в скором времени своими руками сниму, демонтирую ГБЦ. Прямо на улице, гаража у меня пока что нет. И отнесу в мастерскую, которую мне порекомендовали друзья. Там сделаю капитальный ремонт, я куплю запчасти. Свои предпочтения в покупке автозапчастей я отдаю немцам. Немцы тоже производят детали для наших автомобилей. Например, фирма SM. Триали делает замечательные резинки, все сайлент-блоки, сальники. И таких фирм много. В последнюю очередь АвтоВАЗ. Если я аж чего-то не найду от этих фирм, я обязательно куплю от АвтоВАЗ. Ничего с этим не поделаешь. И прямо сейчас я поеду в магазин, в огромный московский супермаркет автозапчастей, где буду закупаться. Давайте поедем вместе со мной. По пути расскажу кое-что еще. Поехали! Вот мы и едем. На самом деле я уже не первый раз снимаю головку блока цилиндров. Процесс трудоемкий, но очень интересный для тех, кто любит копаться в конструкторах. Прокладку головки блока цилиндров я возьму от фирмы Victor Arines. Сальник распредвала я возьму от фирмы Triali. Клапаны у меня будут и впускные, и выпускные от фирмы SM. Это немецкая фирма. В том магазине, в который я еду, эти запчасти оригинальные. То есть там нет никаких подделок, я в этом абсолютно уверен. Возвращаясь к разговору о моей долгой и непривычной для меня поездке из Буденновска в Москву, расскажу о том, как вообще мне довелось впервые столкнуться с документами, с оформлением. Оформлял страховку я в Москве. Это действительно реально, машина была в Буденновске, делал страховку я в Москве. Для меня было очень удивительно, когда я узнал, что в регионах, особенно в маленьких городах, очень трудно найти агента, который оформит тебе страховку на ВАЗик, на такой старенький ВАЗ. Не хотят с этим связываться, видимо, комиссия для них небольшая, их за это ругают. Меня это очень поразило. А в Москве стоит зайти в интернет и написать «оформить страховку» на любую машину, люди сами тебе звонят и приглашают для того, чтобы ты ее оформил. Так что никаких проблем не было. Заплатил, правда, я за это ни много ни мало 7000 рублей. Мне нужно было это делать срочно. Пока я ехал в Москву, происшествий, как я сказал, не было. Меня остановили несколько раз сотрудники ГИБДД. В основном проверяли мои документы. Мы останавливались в разных кафешках. Разумеется, я спал. Спал я очень много. Останавливался раза 4 или 5, уже не помню. Первый раз ездил на такие дальние расстояния. Да и давно я не сидел за рулем так, чтобы прям называть себя автолюбителем. Уезжал, конечно, из гаража я почти со слезами на глазах, потому что в этом гараже прошло все мое детство. Девяточка стояла уже достаточно пыльная. Были отголоски прошлого. Создавалось впечатление, что время остановилось. Но я взял себя в руки, убрался там, отмел, помыл машину, сел за руль и поехал в Москву. И вот я здесь. Ну что, я поехал в магазин. До встречи. Увидимся в следующем выпуске. Пока.